Здорово! Приеду! Стас, здорово! Надолго к нам? Да пока не знаю. Ну, на недельку, наверное. Ага. Ну давай, увидимся. Давай, увидимся. Дорогой, с приездом тебя! Вся деревня уже знает, что ты приехал! Леха, как я рад тебя видеть, а! Сколько лет, сколько зим! Ну как ты? Как семья? Как дети? Да у меня все хорошо. Тут, Грин, такое дело. Эх, даже не знаю, как сказать. В общем, странно все это. С города звонили. Сказали, что у тебя брат Володька умер. В смысле? Да не может этого быть. Кто тебе сказал? Женщина какая-то звонила, сказала, передайте Григорию, что у него брат умер. А Гриша-то у нас один. Вот я сразу к тебе. Инфаркт перенес. Спасли ведь. Как они узнали, что я здесь? О, хотя я же говорил, что я сюда еду. Что делать-то будешь, а? Ехать надо. Ну да, надо ехать. Подожди, куда ехать-то? Он где у тебя жил? В Воронеже? Это на третьи сутки только будешь там. Даже если с Москвы на самолете полетишь, не успеешь. Гринь, Володька все-таки, давай хоть по-человечески посидим, помянем. Знаешь, Гриня, я вот тут подумал, в этом совсем невисокосном году столько смертей было в нашей деревне. Невольно задумаешься о конце света, что он близко, совсем рядышком,
И воронки ложатся близко. Родственников, друзей. Видимо, из-за этого у меня и мысль сверкнула в голове. Вот, Гришань, вот я самый младший везде. В семье, среди друзей, коллег. И вопрос, Гриша, происходит сам собой. А кто? Кто пойдет за моим гробом? Среди тех, кто меня знал молодым. Понимаешь, Гриша, для меня это важно. Чтобы напомнить скорбящим, какой я был молодым парнем хоть куда. Лёш, мне надо одному побыть. Извини. Да, конечно. Я понимаю. Надо сыну позвонить. Ладно. Дим, ну ты завезли, что ли? Алло, Вадим. Алло, Вадим, тебя плохо слышно. Дядь Володя умер. Надо деньги надо послать. Да со мной все в порядке. Я думаю, что решаю, что делать. Да, хорошо. Да, спасибо. Хорошо. Пока. Господи. Помоги. Говорил, что не оставишь меня в скорби. Обещал. Выполняй, пожалуйста. Алло? А? Володь, ты? А мы тебя похоронили. Володь, да я счастлив! Да, долго жить будешь! Володь, ты... Вот связь дурная, а?